Нашої студії завітали гості. Я здоволенням хочу представити це Олександр Співаковський, проректор Херсонського державного університету, та Владлен Гірін, депутат Херсонської міської ради. Доброго вам ранку. Доброго знаєте, ранку. Ви знаєте, от я думаю, що ми сьогодні зібралися не випадково, оскільки тема, яку ми сьогодні торкнемося, вона дуже актуальна, була і залишається: це фінансування освіти. На сьогоднішній день. Я думаю, що перше запитання це до вас, Олександр Володимирович, на сьогоднішній день. Финансирование освіти на каком уровне? Доброе утро. Я хотел бы всем в это прекрасное, прекрасное время пожелать всем успехов, хорошего рабочего дня. Ну а то, что касается финансирования, я скажу, что вот та система, которая сегодня существует, она, к сожалению, очень плохая. Эта система порождает некий микс, который связан так или иначе в том числе и с коррупцией. А те средства, которые выделяются на образование из государственного бюджета, из местных бюджетов, конечно же, не хватает для того, чтобы нормально финансировать наше будущее. В связи с этим, конечно же, многие руководители школ, учителя прибегают не совсем дозволенным приемам. Вы знаете, они являются заложниками той системы, которую мы, к сожалению, сами порождаем. И так или иначе, мы все с вами, в том числе и я, как родитель, мы встречаемся с этой системой. И, конечно же, пока мы не поймем, что эту проблему нужно решить один раз и навсегда, закончить с теми поборами, которые существуют в школах, в вузах, закончить с тем временем, когда а, мы вынуждены финансировать своих детей из своих карманов, а также должны финансировать детей из бюджета, это время должно закончиться. Я думаю, что вы знаете, вот дуже, напевно, мрия богатых батьков, такие однаковые возможности для детей, чтобы у них добуття якісної освіти. Чтобы у них у каждого были равные возможности. Чи возможно это? В принципе, это возможно, но та система, идеологическая система, которая сегодня существует, она на самом деле это не позволит решить эту проблему. Вы знаете, это как в притче, а что на улице, а зима или лето? Ну, все же вроде бы знают, что как бы зима, а ребенок говорит, да это лето, только очень плохое. Такие наши образования. Вы знаете, вот два года назад, когда я разговаривал с мэром нашего города Владимиром Васильевичем Сальдо, был разговор, что Херсон находится на втором месте после Севастополя и 138 гривен тратится на ребенка в год. Но 138 поделите на 365, это означает 40 копеек на ребенка. Мы можем ли хвастаться тем, можем ли говорить о качественном образовании, если 40 копеек в день тратится на образование ребенка? Конечно же, нет. Может быть сегодня это 60-70 копеек. Но, повторяю, это не есть образование, это есть жалкие попытки города решить эту проблему. До тех пор, пока мы не поймем, что мы не должны обсуждать вопрос, что мы на втором месте и тратим 40 копеек на нашего ребенка, мы должны обсуждать проблему каким образом мы можем профинансировать наши школы, наших детей, наше будущее, для того, чтобы наши дети не уезжали, талантливые дети не мигрировали из Херсона, чтобы наши дети оставались здесь, чтобы они продолжали образование в наших высших учебных заведениях, и мэрия должна подумать о том, каким образом создать условия здесь, в Херсоне, для того, чтобы наши дети имели возможность получения хорошей, высокооплачиваемой работы, а не стояли в очередях за этой работой. Вот, до вот вы такой темы про акцелаштование, правильно? Так, и вот на сегодняшний день это уж есть проблема и у нашего месте, и не нашем в нашем месте, а и в нашей стране. Вы знаете, рабочие места, это очень важный момент, о нем говорят и президент, и парламент нашей страны, и, конечно же, очень много зависит от инициативы людей. Человек, который сам умеет создать бизнес, дать людям работу, этот человек может действительно, действительно реально влиять на то, о чем я сейчас говорил. Я тому думаю, что мы сегодня запросили. Конечно, а, я вот Ирина. Ирина. мы с Владимиром чем в принципе знаем друг друга очень давно. Я знаю, что человек создавал собственный бизнес, как говорится, с нуля. А он не, а, я, насколько знаю, он не крал ничего, он не брал государственную некую собственность и на ней создавал. Он все делал с нуля. И то, что сегодня у него работает 700 человек. Это говорит о том, что когда человек делает свою простую работу, он создает рабочие места. Это означает, что люди получают заработную плату, что люди платят налог с этой заработной платы, что люди действительно создают будущее Херсона. Так, Владимир слово вам. <свистит> слово надаем вам. Вообще, как была такая возможность создать стики рабочих мест, надо возможность людям заработать деньги? Ну, это вопрос создания рабочих мест и, возможно, зарабатывать, предоставлять достойную заработную плату людям. Это, вы знаете, можно на эту тему обсуждать сейчас, наверное, часа четыре, и, наверное, времени нам не хватит. Главное было это желание и стремление. Стремление чего-то добиваться, а желание что-то создавать. И к этому, это по жизни я и шел к этому. Я с детства, с юности, все время встал перед собой цель, ее добивался, ставил новую цель и шел так и в моем предприятии, так создание моей личности, формирование меня как руководителя. Я смотрел на людей, учился у людей и достигал их уровня, преодолевал, стал новую планку и шел дальше поэтому постепенно я и достиг уровня руководителя о котором сегодня говорят спасибо всем большое за то что э, я слышу чаще и чаще сегодня в городе о том что гирин действительно это производственник гирин действительно это достойный руководитель предприниматель к сожалению э, так получилось что мой, мой вид деятельности в большинстве был связан с тем что я большую часть времени э, тратил на э, работу за пределами города херсона херсонской области командировки поездки Ну, зараз я надеюсь, буду уделять достаточно много времени розвитку города і економіки, також касубільному приприємству. А зрозуміло, ви знаєте, дуже хочеться поговорити. Все ж таки, нашу основну тему це от освіта, і все ж таки оторкнутися. Ми поговорили про вищі учбові заклади, а от школи. Наші школи сьогодні також на неналежному рівні. Ті ж самі дитячі харчування, теж саме оздоровлення дітей. На вашу думку, що потрібно робити, аби також фінансування тих ж самих шкіл було на належному рівні. Вы знаете, схема очень простая, она несложная. Нужно достаточно мощно развивать экономику города. Экономика города, она вот есть на поверхности, она легка, она проста. Развитие предпринимательства, стимулирование рынка, предпроизводственной сферы, позволит увеличить доходную часть города. Мы знаем, что основные, основными источниками налогообложения или статьями налогообложения в городе является это подоходный налог, а следовательно это развитие производственной сферы города, это инвестирование в предпринимателей, инвестирование в их сферу деятельности, дать возможность им работать. Второе ⁇ это земельный налог, то есть предоставление земли свободно, доступно для людей позволит нам получить и больше и прозрачно, естественно, и прозрачно. Ну а третий, тот же взаимосвязанный основной налог, это единый налог частных предпринимателей. Поэтому все взаимосвязано в регионе. Как только мы дадим эффективно работать этим предприятиям, создадутся новые рабочие места, появится больше рабочих мест, значит появится подоходный налог, значит появится больше предпринимателей, которые будут платить единый налог, значит появится больше предпринимателей, которые будут брать землю, платить налог. За счет этого мы можем говорить. Сегодня уже в городе есть... Всем это в городе известно, для меня это не секрет, для многих людей в городе не секрет, что у нас есть второй бюджет, но его нигде не видно. Где он? Мы откроем это потом. Но я сегодня знаю и точно утверждаю, что есть второй бюджет в городе, и мы его доведем до результата, мы покажем горожанам.